Новий Зір – це найбільша мережа офтальмологічних клінік у Європі. Працівники клініки мають великий досвід у лікуванні захворювань зору. І не тільки у літніх пацієнтів. Останним часом все больше людей в молодому и среднему вите страждают на повышення взору. Это прежде всего связано с тем, что на сегодняшний день очень сильно развиты инновационные технологии в нашей жизни. Поэтому сложно себе представить человека, который не владеет, например, работой за компьютером или же другими другой техникой. Это все плюс экологические факторы. Очень большая зрительная нагрузка, это все провоцирует прогрессирование близорукости, дальнозоркости и астигматизма. Окуляри та лінзи безперечно допомагають бачити краще, проте вони не вирішують проблему. Згодом зір ставатиме все гірше, доки зовсім не зникне. Якщо ж вчасно звернутися по допомогу, новітні методики лікування в змозі повністю відновити здатність бачити. Самый популярный и самый хороший метод, который позволяет получить стопроцентное зрение, не носить очки и контактные линзы, это методы эксимерлазерной коррекции. Топографическая карта пациента позволяет сделать ему коррекцию индивидуализированную или же еще другими словами персонализированную, учитывая его топографию вот этой роговицы и учитывая его операции, которые существуют и которые дает роговица, для того, чтобы в послеоперационном периоде вы имели не только количественное зрение, а это 100, 110%, 120%, но и качественное зрение. Это контрастное, насыщенное, в общем-то хорошее зрение. Для початку проводиться детальна діагностика. Вразі, якщо жодних протипоказань не виявлено, пацієнту рекомендують зробити операцію з лазерної корекції зору. Процедура абсолютно безболісна, виконується під місцевим наркозом. Загалом дія лазеру триває приблизно 40-60 секунд, і в той же день після операції пацієнт обов'язково повертається додому. Я вирішила піти на операцію Лазі корекцію. Ну, переживала немного, потому что разные были мнения насчет этих операций. Некоторые говорили, что опасно, некоторые рано. Потом зашла, это, в принципе, быстро, не больно. Ощущение после, когда у тебя стопроцентное зрение, это вообще не сравнить. Это того стоит сто процентов. Поэтому у меня вот подружка, ну, от моего же возраста, похожие проблемы, и она так на меня смотрит, в общем, тоже хочет делать операцию. Метод лазерной коррекции зору используется в лечении людей в веком от 18 до 45 лет. Пізніше відбуваються вікові зміни в очах, що робить неможливим проведення процедури. Натомість вчасно зроблена операція дозволить зберегти добрый зір на довгі роки. Мы подписываем договор с пациентом и оговариваем все нюансы, то есть по методике, по результатам, которые пациент будет иметь после операционного периода. И еще раз повторяюсь и неоднократно могу повториться, если коррекция выполняется строго по медицинским показаниям, результаты будут стабильными и на всю оставшуюся жизнь. Клиника Новый Зір, Володя Жуковского, 20.